Да, такой в городе Москва не разрешат сжигать. Здесь хоть поснимаю. Что скажешь, что я тут не был? Да. Сказать, какого-то задрал сайта. Там наши санатории говорят, дети, нафиг, а я говорю, да вы чё, классно же, детишки бегают, смотришь, как сам помолодел. Каждый возраст свое. Блин, лес натуральный, березовый. Потом через 10 лет старый такой, борода отрастет до земли. Буду вспоминать, как я попал в санаторий с детьми. Капитализм проклятый. Чтобы больше заработать, от государства же они все. Сами работники подходят, вы извините, что у нас дети, там, старикам все. Так бы вы тут кайфовали, а так они и будут. Вы ж тут. Надо от всего. Конець.